Специально по заказу. Стучит, кричит, на порог ступает, двери открывает, что было, что будет, чем дело кончится. Вот этот расклад, он, конечно, знаете, такой, как обширный какой-то, да, и дает нам какое-то понимание, да, данной ситуации, прям, понимаете, вот. И получается, сейчас мы будем смотреть на вас, кто мне заказал, да, и мне очень приятно, конечно, если вы уже хотите этот расклад. Я его тоже люблю по жизни как-то, да, вот. И всегда моя подружка говорила: Надя, блин, вот это самая страшная карта последняя, чем дело кончится. Она говорит, такая ж вот я сразу в сборке, говорит, себя. Ну, давайте будем смотреть, да. Давайте я посмотрю ваше состояние на данный момент, понимаете? Это вы сами, у вас переживание какое-то и проблемы с деньгами, понимаете? Вот. Получается, вы хотите чего-то получить через борьбу. Вот вы в этом состоянии. Теперь смотрим, что вам стучит. Стучат деньги. Стучат деньги, правильно, стучат прям. Вот в семью вашу, да, стучат деньги. Но глючит вас что? Глючит вас, да, у вас, понимаете, переживания за свою семью, вот, и за свою работу, понимаете? Вот как мы говорим, вот здесь вот какие-то, глючит какие-то вот роковые дела у вас случились уже, понимаете, вас это на нервы капает. Вот в чем дело. Стучит, глючит, на порог вступает вам искушение какое-то, внезапности какие-то, понимаете, по поводу денег. Что-то вы выясните. И вы даже офигеете, почему? Потому что вы не ждали такого, да, состояния, которое сейчас я говорю, стучит, на порог вступает. Вот, двери открывают, опять деньги, милые мои, мать, честно, деньги, вот, и зло. То есть у вас какие-то, понимаете, получается, деньги, вот в проворот их надо что-то с ними сделать в голове. Ну, стучит, на порог вступает, двери открывает. Что было у вас? Была сила у вас, вы в ожидании были. То есть вы, понимаете, наводили в семье порядок, потому что вы главная в семье. Главное. Вот. О, что было, что будет, милые мои? Будет у вас переживание какое-то, конечно. И опять с деньгами. Я не знаю, вы все время хотите решить вот этот вопрос, материи, понимаете? И получается, вам не так просто это дается, да? И поэтому, получается, вы хотите полностью трансформацию уже на этот вопрос. Вот. И, как мы говорим, чем дело кончится? Дело кончится, что вы все-таки будете, понимаете, немножко жертвой этих обстоятельств, да? Примите эту жертву или отпустите. Тогда вам будет легче, да, что вот этот вот весь расклад сегодняшний, принять, да, для себя. Это тех, кого резонирует, это для этих людей. И высшие силы вам что дают? Чтобы вы как бы отпустили запутанность свою и груз, который вы на себя взяли, и ответственность за всех, понимаете? И получается, не играйте в роль как бы мужскую, понимаете, потому что вы женщины. И поэтому вы ввязались в это, да, в этот конфликт, да, самой себя с другими, да, людьми, с кем вы имеете дело с деньгами. Поэтому вот эти отпустить вещи вам надо. Вам будет намного легче.